Привет, братва. На тачке появилась небольшая проблема. Появилась еще давно, еще зимой. Это треск стекла, когда поднимаешь, опускаешь. Появился это еще зимой, я внимания особо не обращал. Разбирал, там чуть-чуть чистил, вроде получше было, но все равно не то. Сейчас буду разбирать, покажу вам, что к чему, потому что я слышал, что это частая проблема. И если у вас такой же, то посмотрите этот видос и разберетесь, в чем дело и как это устранить. Вот такой звук. Все, вообще встало. Все, пиздец стекло. Сейчас будем разбирать, смотреть. Я сейчас немного подохуел, потому что до этого оно хотя поднималось, опускалось треском, а сейчас при вас оно вообще встало. Поэтому мне сейчас в любом случае его разбирать. Поехали. Прежде всего расскажу, как снять обшивку, чтобы вы не сделали ошибок, дверную карту. Потому что там можно, есть там кое-какие моменты, можно кое-что отломать. Для этого нужна только крестовая отвертка. В первую очередь надо снять треугольнички отсюда, которые у меня уже сняты. Они держатся вот на таких. Сейчас стабилизацию сделаю. Вот дырочки, там клипсы. Чаще всего их ломают, поэтому, скорее всего, их тоже ломают, и можно снять аккуратно. Вот на этой клипсе. Затем вытаскиваете вот эти две заглушки. Откручиваете два болта крестовой отверткой. Дальше идут болты здесь, здесь и там по низу тоже два болта. Откручиваете все. Откручиваете вот здесь болт ручку. Дальше я вам сейчас покажу. Взял такую тоненькую отвертку. Поддеваем. Вот так. Снимаем. Вот так. И вытаскиваем аккуратненько, чтобы не поцарапать, чтобы не было потом царапин, как у меня уже есть, но я часто снимаю просто обшивку. И откручиваем оттуда болты. Выкручиваем два болта отсюда. Затем вот эти болты откручиваем. После того, как выкрутим вот в этой ручке болт, ручка просто так не слезет. Ее нужно чуть-чуть отодвинуть. Вытащили, ручка стоит на месте. Ее надо чуть-чуть сдвинуть вправо. Видите, я сдвинул. Вот, появилась щель. И у меня тут уже кусочек, кстати, отломан. Это по незнанке отломал. Все, она вышла. И дальше тоже важный момент. Там тяги находятся. И вот эти пластмасски, сейчас отодвину. Вот эти надо аккуратно снять, потому что они тоже часто ломаются, и я уже ломал. А найти в магазинах их вообще нереально. Я заказывал с Алиэкспресса. Вот эти пластмассочки с тяги снимаем и аккуратно вытаскиваем тяги. Вот эти тяги, две штуки, вот, одна, вторая, отвечают за открыть дверь и заблокировать замок. И вот эти пластмасски, как они могут выглядеть. Они вот сюда одеваются тяги и защелкиваются. Эти пластмасски очень часто ломаются, поэтому с этим будьте аккуратны. После того, как вы только сняли эту ручку, выкрутили здесь болты, снимайте дверь. Двери держите на клипсах. Также, когда будете карту снимать, будьте аккуратны, потому что клипсы ломаются часто. Вот здесь внизу есть щелочка такая, туда проходит рука. Здесь поддеваете. У меня уже клипс поломанный чуть-чуть. И стягиваете. Дальше поднимаете карту вверх, чтобы вот эти фазы вверху вышли. Вот так. Видите, выходит. И снимаете. У меня, видите, чуть-чуть отошла вот эта резинка, ее надо будет назад ставить. Здесь находятся провода на электроподъемнике, зеркала, если у вас электропривод. Тут у меня все в шумке. Сейчас я эту шумку отклею и будем разбирать замок. Не замок, точнее, а подъемник стекла. Вот те самые клипсы, которые в обшивке двери. Вот нижняя у меня уже сломана, она не держит. Вот она стойка механизма самого подъема стекла. Вот здесь откручиваем два болта, и вот это откручиваем стекло от этого механизма. Дальше вот здесь два болта, и вверху два болта снимается сама стойка. И дальше вместе с ней вот эти три болта, это моторчик. Это мы все откручиваем и механизм вытаскиваем. Вытащил механизм, и в итоге оказалось, что у меня тросик вообще оборвался. Видимо, это были его последние минуты жизни. Надо теперь ехать где-то искать этот тросик или механизм полностью в сборе, наверное, будет дорого, механизм стоит. И покупать, менять. С этим ничего не сделаешь. Ребят, в общем, тросик этот, механизм в наличии тяжело найти. Сейчас звоню в магазин, только под заказ. Сразу скажу, этот механизм без моторчика стоит 2000. Поэтому сейчас буду решать как-то проблему эту, либо под заказ делать, либо где-то, может быть, наличие найду. Смысл вы поняли, как разбирать, собирать. Еще покажу, в чем эта проблема бывает. Произошло, как у меня, чтобы не порвался этот тросик на ранней стадии. Он, когда скрипит, он вот здесь, в колесике, заматывается и трется друг об друга. Надо это все разобрать и поставить его на место.
Если не поставите, то порвется, как у меня. Но у меня он уже ржавый, уже сгнил. Все, тут поправляете и устанавливаете обшивку на место. И будет вам счастье. Я буду обзванивать сейчас магазины и искать себе новый механизм. Так что, если вам была полезная информация, то поставьте лайк и на канал подпишитесь.